І врешті чи буде ця операція просуватися далі, чи буде ця територія збільшуватися ще, і буде аналогічна ситуація Курської області, коли жителі остануться один на один, як говориться, зі своєю бідою чи зможемо ми утримувати ці землі тривалий час, а потім подивимося, чи все ж таки дадуть нам такий дозвіл. Ми скоро узнаємо дуже хороші новости на цих боевых направлениях. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Марія Ланг. Пані Марія, рада бачити вас! Вітаю. Намасте. Намасте. Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити взагалі курській операції, тому що дійсно така. Значна подія зараз і для України, і для загалом війни в цілому. Зараз відомо, що більше ніж 1200 кілометрів квадратних контролює Збройні Сили України на території Курщини, і, врешті, чи буде ця операція просуватися далі, чи буде ця територія збільшуватися ще? Так, эта операция будет двигаться дальше, будет расширяться и дойдет до Брянской области. И также на территории Брянской области будут вестись военные действия. Администрация и военные, которые находятся в Брянской области, российские, они в, спеш в спешке будут покидать свои посты, свои места, и будет аналогичная ситуация в Курской области, когда жители останутся один на один, как говорится, со своей бедой. Угу. А, Врешти, если а, так, Брянская область, почули с приводу Курской области, будет под контролем вся Курская область Збройных сил Украины? Повністю вся она не буде взята, але будуть очень серйозне зараз почнуться столкновения між военными вокруг атомної станції в місті Курчата. Угу. Детальніше про атомну станцію також хотілося поговорити врешті, яка доля Курської атомної станції? Так, ну смотрите, дело в том, что это, эта станция в состоянии, что она будет находиться в огневом столкновении между двумя силами. И как бы ни одна сторона, ни другая не смогут этой станцией управлять. Посмотрите, какая фонема выпадает непосредственно на Курскую атомную станцию. Осязание, способность, притупилость ослабла, и даже плотных вещей мы уже не почуем. Даже то, что обняло нас и охватило, мы с трудом ощущаем. Это говорится о том, что каждый хочет удержать ее в руках, но ни одна, ни вторая сторона не имеет возможности в силу того, что там будут просто идти бои, пока не получится ни одной стороне в этой станции укрепиться, ни другой. И очень сильный конфликт происходит и разрушения. Вот это самое опасное, что эта станция построена по типу Чернобыльской. И любые м, разрушения на этой станции очень старые, они безумно опасны. Что же ожидает ее? Какая ее судьба? Так. Ее судьба перейти под контроль Украины. Она не останется. Э, эта атомная станция не останется в руках России. Но тут еще есть момент, что у люди существуют предатели, скажем так, люди, которые могут пойти на то, чтобы совершить на этой станции тарак. То есть я еще раз повторяю, что острота ситуации вокруг этой станции не спадает. Ситуация очень напряженная и будут воздействовать на людей вплоть до того, чтобы при отступлении, при окончательном понимании того, что эту станцию не теряют, ее захватывает Украина, они могут пойти на отчаянные шаги, сделать там теракт. И, к большому сожалению, пока эта опасность никаким образом не уходит. Каким образом она может быть нивелирована, если это будет ситуация подниматься в международном сообществе для того, чтобы подключились другие страны к решению вопроса по Курской атомной станции. Если другие ста страны не подключатся и не будут вступать в союз с Украиной по этому вопросу, не будут вести переговоры параллельно с Россией о том, чтобы она ни в коем случае не пошла на такие шаги катастрофические для всего человечества и для Европы, то может обернуться это все большой трагедией. То есть тут единственное, что может опять-таки урегулировать, это вмешательство союзников, вмешательство политиков других стран. Поэтому ситуацию эту ни в коем случае нельзя замалчивать, не думать, что Украина сама с этим всем разберется. Опасность очень велика. От ми говорили про Курську атомну електростанцію, і якщо говорити загалом про всі території, які зараз під контролем зсу на території Курщини, чи можуть ці території стати такою собі обмінною монетою на наші землі і на нашу ту ж запорізьку атомну електростанцію? Несмотря на то, что наши войска продвигаются по Курской области, они в данный момент испытывают уже большую нехватку боеприпасов, и также они испытывают неприятности от местного населения, которое тоже враждебно к ним относится. Поэтому... Задача была бы наоборот, сконцентрироваться вокруг э, важных позиций, которые необходимо удержать на территории Курской области, и не распространяться, может быть, слишком на все пространство. Нужно выбрать основные точки, которые ключевые, которые важны. И тогда э, будет успех. В целом обмен очень даже возможен. Если пройдет успешная операция с атомной станцией в Курской области, то посмотрите, какие хорошие могут выйти карты. Они просто говорят о том, что будет и обмен, и не только атомной станции, что это в целом на Запорожскую область отразится очень благополучно. Вся эта ситуация. И я вам даже по этому поводу могу зачитать. Так. Дело в том, что выпадает фонема, которая говорит о земле, которая говорит о присутствии людей на Земле, о том, что мы чувствуем то, что мы хотим чувствовать: сохранение и удержание чего-либо, удача в любом противостоянии и защита благоприятность для выжидания, наведения порядка в любой сфере. Дело в том, что вот этот обмен, он не произойдет сразу. То есть тут речь идет о том, что будет какая-то фиксация, какое-то выжидание, будет требоваться упорядочение чего-то, сохранение и удержание. Но Річ іде о том, що все, що українська сторона зараз займеть, вона успішно може удержати і сохранить. Mm -hmm. uh, також хотілося б згадати, що під час курської операції uh, збройні сили України багато російських таких важливих військових взяли в полон. И, ну, было уже, что шли переговоры о смене в ближайшем времени. Будет ли такой масштабный обмен полоненами? Масштабный обмен ожидается на месяц сентябрь. Он произойдет непременно. И даже до конца августа может быть обмен но небольшого количества людей. Так. Врешті також хотілося б поговорити стосовно відповіді. Путін мало насправді коментує ситуацію на Курщині, тим не менш, коли це тільки почалося, він сказав, що відповідь буде негайною, ну, як завжди, першою реакція на будь-які дії ЗСУ. Тож, чи варто очікувати? вид россиян, какой из відповіді за Курщину и в каком вигляді можливо? Единственное, что они могут пытаться, наступать на другом направлении и забоевывать плацдармы военные в других местах на больше они не способны. Mm -hmm. То есть там, где у них уже войска сконцентрированы, там, где уже у них войска более-менее боеспособны, только там они будут продвигаться. Речь о том, что они отобьют Курскую область, вообще не идет, для них это абсолютно нереально. Они будут активизировать действия там, где у них есть техника, там, где у них есть военная сила. А от цей момент, що Путін майже не коментує е, курську операцію. Е, чому так? Чому насправді він боїться, чи навпаки це територія, яка не надто потрібна йому? Угу. Mm -hmm. Ну, во-первых, он уже абсолютно морально готов к тому, что они теряют управление рядом областей. Это Белгородская, Курская и действительно может след пойти и Брянская область. То есть в целом они, как бы сказать, морально готовы к тому, что они полностью теряют руководство и не могут влиять на события на этих территориях. Что же касается непосредственно поведения Путина. Смотрите, выпадает фонема Шротра в перевернутой позиции. Эта фонема означает «наш слух и слышимое». То есть можно говорить о том, что он подвержен чему-то неприятному воздействию, влиянию. Все, что он слышит, ему неприятно. И начиная от того, что у человека есть страх, неуверенность, боязнь, как бы сказать, сказать что-то не то, давайте посмотрим, как проявляется эта фонема. Его чрезмерная зависимость от чужих мнений и даже от авторитетов очень зависим от того, что ему говорили и каким образом это все преподносилось. То есть вся информация очень травматичная, и человек не может справиться психологически ее переварить. Знаете, когда у человека просто отключается слух, он не хочет это слышать, потому что это неприятно, он не хочет это видеть, потому что это болезненно. То есть он... Вот його молчание на цю тему це с з страхом і невозможності психологічно цю ситуацію, як говорити, переварити. Угу. Одна із причин і Курской курської операції ну, за версією західних аналітиків, це відтягнення російського такого ресурсу, воєнного потенціалу бойового. із Основного театру бойових дій там на Донеччині, на е, Луганщині, на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку і перетягнення саме туди туди на е, Курщину. Е, але бачимо, що доволі складна ситуація зараз там, на Покровському напрямку, загалом на, на території Донеччини. Е, врешті, чи зможемо ми найближчим часом побачити? Певні результати цієї курської операції на основному театрі бойових дій. Чи відтягнуть туди так масово війська саме росіяни? Покровська це Донеччина Так. Там очень скоро резкая придет остановка военных действий. Неожиданная, как сказать, это может выглядеть как заморозка конфликта, неожиданная остановка конфликта. Произойдут события, которые повлияют на то, что по какой-то причине военные действия на этом направлении остановятся. Так, стосовно курських земель, деякі аналітики західні говорили про те, що для того, аби ми змогли тривалий час утримувати ці території, нам потрібно дозвіл від партнерів бити вглиб Росії. Давайте спочатку чи зможемо ми утримувати ці землі тривалий час, а потім подивимося, чи все ж таки дадуть нам такий дозвіл. Я бы хотела еще дополнить по поводу Харьковской и Запорожской областей. Так, так. Мы скоро узнаем очень хорошие новости на этих боевых направлениях. Не могу раскрывать все карты, но поверьте, эти новости нас очень обрадуют. И, возможно, именно эти новости послужат тому, что на Донецком направлении, вот, на Покровском что-то остановится. То есть движение остановится, война остановится, как будто бы идет полная остановка и заморозка конфликта на этом направлении. Теперь по поводу вашего вопроса по Курской области и другим областям. Сможем ли мы их долго удерживать? Так, Курскую и Белгородскую, да. Сможем удерживать долго. И не по той причине даже, что там у нас будет прям переизбыток военных или ресурсов, а в первую очередь потому, что у россиян там будет огромная нехватка. То есть россиянам для того, чтобы опять отбить эти территории, требуется огромный ресурс, которого у них нет. И выпадает очень интересная карта на Курскую область. Как будто бы действительно там может пройти или референдум, или какие-то еще мероприятия, которые поставят хотя бы временную власть Украины на этих территориях. Цікаво. Uh, якщо до дозволу бити в глиб территории России, чи нададуть нам с получение штаты Америки его? Нет, нет, они не дают. То есть официального не будет какого-то разрешения или подтверждения, что Україна може це делать. але Україна піде другим путем. І ті цілі, які необхідно поразить, вона поразить. Україна то образом обійдеть ці запрети, угу. ну ймовірно, поки Україна обходиться виробництвом і використанням власної зброї далекобійної там, дрони, ракети і так далі. Чи е, буде нарощувати Україна? потоки виробництва. да безусловно но украине не хватает рабочих рук украине не хватает баз где это можно делать украине не хватает рабочих рук и Украине в том числе не хватает все-таки консультаций иностранных специалистов. То есть можно было бы это все наращивать, но пока что очень много проблем для того, чтобы делать это эффективно. Так, а как будет развиваться? Ну, Украина пойдет путем строительства путем э, расширения строительства. Но в данный момент пока что еще большая нехватка всех этих э, моментов, э, которые я перечислила. То есть это базы, места, где это можно делать, руки и э, те мастера, которые будут обучать консультанты. Mm -hmm. Ну і повертаючись до Курщини, врешті, президент Зеленський сказав, що Курськ це фінал для Путіна. Чи дійсно це так і чи дійсно ця, ця подія, ця операція наближає нас до перемоги? А може навіть змінила хід війни? Президент Зеленський абсолютно прав. Действительно, эта операция, она поставит определенную точку в этой войне. И, как я уже говорила неоднократно, постоянно фонемы показывают, что ситуация в России катастрофическая, и она стоит на грани краха. И вот, кстати, вот это окончание действий на Донецком направлении может быть так, таким же образом связано, что произойдут события в самой России. То есть Россия сейчас уже не стоит над пропастью, она уже летит в эту пропасть и приходит завершение периода существования этой страны. Мы в ближайшие месяца уже увидим о том, что эта страна прекратила свое существование в том виде, в котором мы ее знаем. И эти все изменения, они, конечно же, все взаимосвязаны. И операция на курском направлении играет, возможно, ключевую роль в этом. Так, ну на цьому будемо три крапки ставити. Пані Марії, дякую за таку цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марія Ланко. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Побачимось вже в наступному ефірі.